Всем привет, дорогие друзья, с вами Алим Партон. И мы с друзьями шли и нашли вот такую яму. Вот такая яма. И там что-то непонятно что. Вот. Он там видите, что-то там, что-то есть такое. Фонарик светит, фонарик светит. Подожди, там кажется, мышь сдохла. Да, что-то такое, жесть, народ. Там что-то сдохло. Ну, все, я В общем, вы увидели это, ребята. Там реально что-то странное. Там реально бьет что-то такое. Бум-бум. Сейчас я вам запечатлю этот звук. Слушайте. Есть кто-то? Что-то теперь не идет. Есть кто-то? Когда ты сказал, что это было? Да. Не знаю. Да, я пройду. Не получается. Короче, ребят, там что-то реально иногда такое бум-бум стукает. Приблизь, может, сейчас будет. Тук-тук! Кто-то есть дома? Это не дом, Дима. Не видите? Алло! Вы кто такие? Вы слышали? Есть кто-то? Алло! Не, народ, ну, короче, вот такой вот видосик. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Опять что-то было, мы убегаем. Нет, стой. Чё? Стой. Дай мне телефон. Сейчас, нет, стой. Алло! Иди сюда. Не, ладно, короче, все. В общем, вот опять. Вы это слышите? Если вы это слышите, поставьте лайк, это точно. Нам стрёмно. Все, короче, ребята, вот такой вот видос. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока.